Всем привет, с вами Юля, и сегодня мы пойдем гулять с моей подругой Юлей. Привет! Я просто в лифте, я сейчас нахожусь, и тут очень плохой свет, поэтому меня так плохо видно. Так, мы уже вышли на улицу. Юля начинает свое сумасшествие. И сейчас я начну снимать второе видео, потому что нет, я не буду снимать.

Сделали. Юля сделали, ну, который ее, Короче, меня сделали пластическую операцию, и вот да. это я. Да, это я, это я, я, это я. Да, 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 это я. Гу -гу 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 я пошутила, она слишком сумасшедшая. Так, сейчас мы куда идем, Юля, я забыла. Да, мы идем сейчас... Чтобы попить стройку. Мы сейчас идем в Техас, чтобы распечатать Юля. Распечатать для ЛД. Потому что мне новая да. ЛД. Короче, зайдите на ее страничку в ВК. Да. Юля Липина напишет. Я надеюсь, меня видно. А, не надо. Если ее у тебя было видно. И сейчас мы пойдем в фаворит. Видно грудь. Вот так. Что? Ты! Ну ладно, сейчас я буду снимать, как Юля будет дурачиться. Только ты меня подожди, да ладно? Я на видео, потому что... Ладно, пошли. Бежать. Только не быстро. Отъели. <связывая> а, я тоже наступаю. на лужи Мы сумасшедшие. А. Все, Юля, стой. А мы широко. тебя уже не было видно. Юля. Стой. Я, рожаю. я надела два разных носка. Дедушка сказала, ты что, разные носки? Юля. <связывая> Ре... О, точно! О, два шелкнуки! Там стоит Диане дом. Ну, ну, а сейчас а все такие будут смотреть, типа... Я такая а я иду, на пол снимаю. А потом всем. выложу это в YouTube. В ага. YouTube выложу видео. Ари, всем подписывайтесь на мой канал на YouTube. Да, подписывайтесь на мой канал. А Юле мы не можем создать канал, потому что там почему-то просит YouTube. что там надо Google. Пароль другой просит. Да. Не получается, говорят, якобы Нет, не то, что якобы занят, неправильный. А, ну да, да, да. И поэтому, да, мы не можем сделать Юли канал, так что подписывайтесь на мой. Два раза, два раза. Потому что у меня есть в гостях у Юлии, то есть я, она и я, на котором еще нет видео. Okay. И есть мой канал там, где Юлия Паткина. Это видео размещено на двух каналах. На там и на другом. Так что оно, наверное, будет, будет... Потом мы еще будем с тобой фильм снимать, который я тоже выложу на два канала. Ух ты, Короче, сейчас я буду снимать, мою Это ёпс. сериал. Вы знаете, это сериал вообще. Не понимаете, это сериал. Поэтому тут по частям, а это самое первое. Следующее видео мы, наверное, будем снимать уже в все, Какой большой куст. Я пришла, мне Я просто призналась, что сама находила в талисман. Извини меня, пожалуйста, и больше такого не повторится. И вот, я попросила, чтобы она не рассказывала об этом папе. Ты же сама призналась, ты молодец. Да. И мама начала везде всем болтать. толкать. Завтра. Итак. Вот мы уже подходим к фаврет, а там рядом Техас. Техас вот где сказала. Можно вот эти все фотографии. Короче, я скажу, ладно? Техас. Он закрыт. Да. Сегодня же воскресенье. Что делать теперь? так сейчас мы ну, идем сейчас в кило потому что через ручки ну не у нее всегда здравствуйте это Юлин рай да юля это твой рай 嗯。 короче, моя Юля. Она там с девочку выбирает. Ей обязательно надо что-то купить, да? Поскольку Техас не работает, Техас не работает. Юле надо <зас> обязательно что-нибудь купить. Обязательно. <реклама> да, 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 тоже самую. Она очень классная. Давай сейчас зайдем в белую ворону. Давайте. Мы теперь пошли в белую ворону. Кстати, мне надо быть в 14.30 дома. Сейчас сколько времени? Сейчас скажу. Сколько... Uh, еще полчаса. Нет, даже 20 минут. Ой, день. Купила новую ручку и сразу проболелась, да? Нет, капачок уронил. Не. Я сейчас у меня осталось 12 рублей. Поэтому я с ним написано. Да, я хочу Мне надо сейчас либо, либо просто карандаш, либо черную ручку. А когда, а, когда я, была Айфе, я на огороде была так же, как ты. Не обязательно надо было что-то купить. Я что-то покупала, у меня оставалось рубль. Я шла в магазин и покупала не нужно мне жвачку. Mm -hmm. Ну я же можно тащить. Так у меня их было тогда полно. Mm -hmm. Откуда? Mm -hmm. полно -то. Ну я их копила. Mm -hmm. Девочка, для, для, для. Mm -hmm. У нее было 12 рублей. И вот она шла, шла, шла. До сих... И перешла, перебежать дорогу. Она шла и шла. Шла и шла. И не могла дойти до своей цели. Она перешла целый лес. Но до сих пор шла и шла. Пять километров шла и шла. Шла и шла. Еще восемь километров ехала на трамвае с пересадками. Но до сих пор шла и шла. Для того, чтобы достигнуть своей цели. Магазина белой ворот. И вот она зашла. И вот она достигла своей цели, но было закрыто. Она взгневалась. Она, она гневалась. Она кричала. Гневалась. Она начала прыгать. А ей махать руками. А еще высовывать язык и танцевать. С отчаянием она пошла домой. Она пошла к своей сестре во двор. Да, двор это был ее сестра. Ее сестра был двор. голубь полетел! Чё ты пинаешься? Юля, хватит. Ладно. Блин, ты кушаешь. Кому ты смотришь? Твоей маме потом я одет. Окей? Покажи свое лицо. <связывая> Чего? Чего? Почему? Почему? Ты такая большая? Ой, такая маленькая, тонкая. А вот тут смотри. Вот, например, ну, иди на меня камеру. Сейчас. Тонкая. Я тут живу тонкая, а на камере толстая. Нет. Нет, ну, ну ты как на камере шат... толще. На камере вот, конечно, толще. Вот так вот делала, вот так вот делала. У тебя все... Весе... Чего? Да, ты же, ты... Юля, ходи! Юля, у меня сука спадывай! Чего? Я хотела догнать трамвай! На, а, я могу вообще вот так поставить вот и вот так вот ходить. А? Было бы тут, бы, я бы, главное, прицепить камеру вот так и ходить с ней. А я знаю, где живет Вина. Вот он на третьем этаже. Покажись. Да, я. А да. это не супер Юлька. И я тоже не супер Юлька. Вы вместе супер юрки а по отдельности не тут. Я супер, а я по отдельности нет. Вот я всегда супер. Ну понятно, это же живот. Нет, ты нет, даже нет, со мной что? не дерешься. Ну ты можешь поддержать дружку. И тогда они будут смотреть. А я не жмот. А на Я не жмот. Я не, жмот не, жмот. Жмот. Я не жмот. не верьте ей, она помнит. А может быть, я и жмот. Мне как-то хочется на наших одноклассников. На наших одноклассников мальчиков какие-нибудь встретить. Сейчас хочешь встретить? И послать его куда-нибудь подальше. А сейчас Хайвина да, встретить? Я хочу. И поцеловать. Поцеловать не хочу. И еще а -а -а. Бубы. Нет, еще очень рано. Очень нравится. Я не хочу. Давай медленно подходите к ним, Делайте скинуть. Сделайте погромче. Они разговаривают вместе с собой. Иди сюда, чтобы бесшумно.

такую ляльку спрыгнула! Пошли вон туда пугать! Пошли, у нас не хватит времени! А сейчас... 14 минут уже. Нам надо идти и позвонить. Так, мы купили себе ракетку. Вернее, Юля купила нам почву. Да, вот она вот. И сейчас мы планируем сходить в баню номер 7.